Министром обороны принято решение начальника генерального штаба по созданию института на базе нашего центра. Документы находятся на этапе согласования. Это позволит центру понять место в системе науково установ, достойное центрального подчинения. И самое важное работать над своим научным потенциалом. К сожалению, школа подготовки летчиков-испытателей, инженеров-испытателей была потеряна даже такая специальность как номер 17 инженер-испытатель был э, тоже потерян поэтому при создании этого института есть возможности возродить то есть создать совет и готовить специалистов внутри центра для его развития поднятия научного потенциала это будут набираться специалисты офицеры которые закончили адъюнктуры как вариант, или же специалисты, которые прошли свой. Как правило, нас интересуют специалисты, ну, в среднем звании капитан, который имеет практически навыки работы с той или иной техникой, с тем или иным вооружением. А подготовкой при создании института мы будем заниматься сами. То есть создадим свою адъюнктуру, создадим свой совет и будем готовить специалистов для себя. Сейчас, к сожалению, мы ходим, ну, грубо говоря, с протянутой рукой это прикрепляемся, там с ним в отеле еще где-то. Ну, просим наших специалистов там сопровождать, подготовить, защищать там, мощные адвентуры. Многие специалисты еще с Феодоси, которые уезжали от нас учиться в мощную антентуру, и возвращались. Поэтому мы порядка потеряли подготовленных к кандидатам ВУ, которые посчитывали порядка 60-65 человек, которые уехали, защитились и не вернулись. Входят снимают погоны, становится старшим ученым сотрудником, продолжают заниматься испытанием вооружения военной техники. А сейчас мы ближе к авиации специалисты постепенно будем развиваться, укомплектовываться и создавать новые подразделения по всем видам вооружения военной техники. Сейчас в связи с созданием нового вида солнцеопераций мы вот тоже планируем создать управление, плотно с ними работаем. Будем создавать здесь базу, уже выделенное место для подготовки инструкторов для сил спецоперации. Есть договоренность с клиническим руководством. В этом направлении будем работать.